Сегодня показываем распаковку шуруповерта Dnipro-M CD-120H с фонариком. Так, вот такой у нас комплект поставки. Здесь есть инструкция, мануал, зарядка, фонарик. В фонарике один светодиод. Довольно ярко светит, даже днем видно. Что интересно, в этом фонарике используется такой же аккумулятор, как и в шуруповерте. То есть они взаимозаменяемые. Шуруповерт непосредственно. Плюс этого шуруповерта, что он уже идет заряженный. Так, вот так. Что тут съемный патрон. Сюда в патрон мы можем поставить вот такой вот 25 мм биту на магните. И, что самое интересное, поверх этой биты мы ставим патрон. В чем преимущество? Мы ставим, предположим, сверло. Патрон. Снимаем патрон и крутим шурупы. Бита не выпадает.